Идем такие, бац, по дороге, по краешку. Так, тут стоит красавчик, здесь второй, третий. Где-то еще супруга нашла четвертый. Вон он. Вот он. Вот он, четвертый красавчик. Ну, друзья, походили где-то, наверное, побольше часика. Уже корзиночка у нас небольшая, ведерная набрали. Лисичек нашли. Ну, как их пропустишь? Беленькие подосиновики. Даже нашли кучку опят осенних уже. Ну, как-то так. Сейчас эти мы подрежем и поедем чистить. Готовить обед.